На майские праздники в лесах Новосибирской области введен особый противопожарный режим. В районах организовано дежурство, я цитирую «Комсомольскую правду», служб для слежения за отдыхающими, чтобы не было новых поджогов. Да и правда, чем еще занять себя отдыхающим? Здравствуйте, я Мария Лондон, и не поверите, ни я, ни мои друзья, ни друзья и знакомые моих друзей и знакомых не отмечаем майские праздники в лесной глуши за сотни километров от Новосибирска. А лес горит. Вторая по популярности среди чиновников версия причин возгораний – глобальное потепление и устойчивая засушливая погода. Может, я живу в какой-то параллельной реальности, но лично мне пока холодно и сыро, а лес горит тысячами гектаров. Расскажите жителям деревень, расположенных на территориях лесхозов, про несознательных отдыхающих в сухую погоду и сельскохозяйственный пал. Вас поднимут на смех, а после очень доходчиво объяснят, почему каждое лето полыхают леса России. Об истинных причинах знают все ответственные чиновники. Ученые писали многочисленные открытые письма президенту. Ведомственный министр год назад сам сгоряча рассказал об этом журналистам. Естественно, в курсе Министерства МЧС и уж само собой окончательно замученные коррупцией в лесном хозяйстве лесники. Все знают, но очень не любят разговоров на эту тему. Запалил леса новый лесной кодекс, принятый в 2006 году. Тогда государство упразднило Федеральную службу лесной охраны, передав охранные функции арендаторам-лесорубам. Фактически, они стали хозяевами леса. Соблюдение закона о нормах вырубки для лесорубов занятие крайне нерентабельное, а вот любой пожар дает огромные доходы. Начиная с рубок ухода, необходимых после любого пожара, и заканчивая элементарным заметанием, а правильнее сказать, сжиганием следов незаконных рубок. Лес поджигают те, кто в соответствии с новым кодексом должен его охранять. Нас приучили, что леса горят постоянно, а ведь там еще горят дома и погибают люди. В мае 2006-го полыхали сотни и сотни гектаров леса в Сузунском и Караканском барах. С огнем боролся один лесник, 23 пожарных с лопатами, 3 трактора и 1 ГАЗ-66. Что творилось в деревнях, представить страшно. Мужчины ушли в лес останавливать огонь. Старики, женщины и дети, попрощавшись с домами, ждали своей участи на берегу Оби. Чудом обошлось без жертв. А новоявленные хозяева леса очень неплохо заработали на последующих санитарных рубках. По неофициальным данным, миллионов этак 300. Прошло 6 лет, Караканский бор до сих пор зияет страшным горельником. 2 недели назад там опять начались пожары. В соответствии с законом рубить в бору уже нечего, но с маленькой оговоркой, если лес не горит. А лес уже горит. Только за апрель в Сибири сгорело более 2000 гектаров. В Финляндии столько леса сгорает за год. Кстати, о погоде. В Сибири идут дожди, а значит, списать лесные пожары на устойчивую засушливую погоду в ближайшие дни не получится. Всего вам доброго, любви и удачи!